кораблик. Пошли гулять лягушонок, цыпленок, мышонок, муравей и жучок. Пришли на речку. «Давайте купаться!» — сказал лягушонок и прыгнул в воду. «Мы не умеем плавать», — сказали цыпленок, мышонок, муравей и жучок. «Ква-ха-ха, ква-ха-ха!» — засмеялся лягушонок. «Куда же вы годитесь?» И стал так хохотать, чуть было не захлебнулся. Обиделись цыпленок, мышонок, муравей и жучок. Стали думать. Думали и придумали. Пошел цыпленок и принес листочек. Мышонок — ореховую скорлупку. Муравей соломинку притащил, а жучок — веревочку. И пошла работа. В скорлупку соломинку воткнули, листок веревочкой привязали и построили кораблик. Столкнули кораблик в воду, сели на него и поплыли. Лягушонок голову из воды высунул, хотел еще посмеяться, а кораблик уже далеко уплыл. И не догонишь.